По городу в целом водоканал работал, вода есть в городе. По поводу цены на водоканал издано распоряжение. Когда? В пятницу, наверное. Есть распоряжение, по которому создается рабочая группа с оценкой тарифа водоканала. Пожалуйста, желающие от общественности, от диванных, как мы говорим, экспертов, приходите, по вашему согласию, включим в эту комиссию и полетели, проверяйте тарифы. Я думаю, здесь, Елена Олеговна, вообще у нас сотрудничество полное, без пытань. Без пытань вас запустят, покажут цифры, посчитайте и ответите на все вопросы, которые у вас возникают в голове. Есть. По, те, по чистому месту также нет вопросов, в принципе, я считаю. В общем-то, уборка ведется, все нормально. Полигон у нас, слава богу, пока пожаров нету. По КП в Жреву уборка в городе Желтые воды ведется. Если там кто-то начинает возмущаться работой, конечно, еще раз, у нас все предприятия работают, я говорю, не, не совсем как хочется. Я еще раз повторюсь, пожалуйста, пожалуйста, если есть желание, приходите, поработайте, включим в комиссии чтобы не было у вас истерик, чтобы вы чем-то загрузили себя. Будете работать здесь, посмотрите, кто чем занимается, включим комиссию по КПЖРЭУ, аудит без питания, аудит, если вы знаете, что такое хоть аудит, вообще, -то, если вы когда-то в жизни его проводили, или цифры вообще владели. Поэтому без пытаний, нет вопросов. По КПЖРЭУ у нас уборка в городе началась проводиться, мусора, естественно, в городе очень много связано с тем, что город у нас не в степи, вернее в степе, только он обсажен деревьями. Засажен деревьями. Поэтому есть серьезная проблема, связанная с тем, что убрать все деревья, все ветки, это, это, это целая проблема. Это целая проблема. По предприятию, по предприятию, значит, недавно у нас была проблема серьезная, связанная с тем, что из-за действий предприятия, собственно говоря, у нас проблема, угроза отключения более 300 домов от поставок электрической энергии на подъезды и на лифты. Со мной, к сожалению, никто не поехал в Киев. Я поехал сам. Меня приняли, пообщались. Закончилось это общение тем, что город у нас от света не отключают. Я так не делаю, знаете, как молодежь у нас, как только она вот это делает, начинает себя так фотографировать, вот так, вот так, вот так. Да, я такой ерундой не занимаюсь, то есть я свою функцию выполнил. Вот я ездил, со мной никто не ездил, я знаю, с кем я договаривался, как и чего это мне стоило там. Каких нервов мне стоило, как я там ночью не спал, когда перевозчика не стало у нас то же самое. Вот. Но тем не менее проблему я решил, по крайней мере. На сегодня проблема решена. Мы договорились, город не отключает от света. Точка. В целом ситуация нормальная, стабильная. Проблем в городе с... Я сегодня буду докладываться в представителей организации, которая контролирует эпизоотии и эпидемии. У нас тоже все нормально. Школы, садики все нормально. Температурный режим был нормальный. Сегодня они на каникулах. У нас эти люди. По зарплате все выплачено, все хорошо. В принципе, вопросов у нас нет. нет. Предприятие обеспечено запасными частями топливом на сегодня. Полигон принимает на захоронение твердые бытовые отходы от организации города и управляющих компаний. Значит, прошлый месяц только от КПЖР зашло порядка 900 кубических метров мусора с разных объектов, в том числе благоустрия и придомовой территории. 20 кубов завезено от ОСББ. Значит, предприятие работает в обычном режиме. Значит, по моменту оплат хотелось бы сказать, что мы очень довольны о том, что у нас, наш диалог с населением дает какие-то результаты. Вопросы, когда мы значит, получили монетизацию в субсидии, мы переживали о том, что не все деньги дойдут до такой услуги, как вывоз захоронения ТПВ. Вот, ну, хочу отметить, что нас услышали, э, видя нашу работу, и мы этим благодарны людям, оплата составляет порядка 79% на сегодня. Вот, это значит, высокий показатель, учитывая, что средняя по прошлому году, средняя оплата за весь прошлый год с тем, что мы получали часть денег субсидированных, э, 80%. То есть, в принципе, мы идем на уровне прошлого года. Вот, это позволяет предприятию э, ритмично выполнять свою услугу без сбоев, что мы стараемся делать если организация предприятия, частный предприниматель оказывает работ, услуги либо выполняет работы, и люди, потребитель это видит, они за это платят. Если они это не видят, то они, естественно, за это не платят. Так же как по СББ. Если мы видим, что в доме меняются трубы, убирается придомовая территория, все нормально, промывается система отопления за всю историю впервые. Меняются вентили, то мы, естественно, платим. Если мы это не видим, то мы стараемся за что платить, если нету, нету. То есть платить как налог, ну, субсидии, да, это как заходит просто, как государство. Но за это тоже придется же ответить, куда потрачены деньги за субсидии, если эти работы не выполнялись, когда-то же придет это время. Вот, в этом связи еще раз повторяюсь, управляющие компании СББ, если вы работы выполняете по факту, и люди ваши работы видят, то люди, естественно, будут за это платить. Если этого нету, то, естественно, платить никто. Ну, Может кто-то и платит, считает, что да, ради бога, типа, коли что изрублять. Ну, так сейчас так уже, коли что сроблять, уже, наверное, прошли те времена. Поэтому, пожалуйста, управляющие компании, старайтесь и ОСББ, старайтесь выполнять свои работы таким образом, чтобы люди видели это и за это платили. По СББ, по некоторым, процент оплаты доходит до 100. до 100, потому что все работы выполняются, как правило, люди видят, что у нас на счету УСББ СББ есть деньги. Вот, а раз так, то а еще поменены трубы, поменены лампы, уборка подъезда, уборка придомовой территории. То есть, ну, конечно, за это надо как Все понимают, за это надо платить. По жилому фонду и в аварийную службу поступило 310 заявок, выполнено 91%. Это 287 заявок. В работе это у нас кровли и швы. Было выполнено по заявке по отоплению, по холодному водоснабжению 56 заявок, по канализации 27 заявок, по кровлям 15, по электроснабжению 51 заявка и по штукатурочным и плотинским работам 25 заявок. Также производилась санитарная очистка города, уборка улицы Гагарина. Вывоз веток мусора с улиц города с количества 108 кубов и внутридомовых территорий 86 кубических метров. Производилась обрезка аварийных деревьев и по заявкам работы на кладбище продолжаются и по заработной плате февраль месяц. По КТС на этой неделе должны закрыться, как нам обещали. Значит, нашим предприятиям было устранено порывов на водопроводных магистралях в количестве 8 единиц. Значит, замена водопровода. Значит, на канализационных очистных сооружениях заменено 400 метров погонной трубы что произведено за всего лишь за эту неделю, благодаря тому, что в прошлом году мы получили такой экскаватор, что получается очень быстро нам производить ремонтные работы. На участке канализационных сетей было устранено 84 порыва. Значит, химреагентами все мы обеспечены в полном объеме всеми материалами. Хотелось бы с такой просьбой обратиться. Значит, мы не знаем, какое предприятие сейчас занимается обрезкой деревьев. В районе четвертой насосной. Но обрезаются они, и ветки все складываются на нашей санитарной зоне. И... В полицию. Хорошо, значит. В полицию за да, хорошо, значит, мы сегодня это все подготовим. Потому что очень, очень жалко, что это так все это делается. Вот, ну, <свескивает> в остальном, значит, у нас все в принципе в порядке. Оплата за электроэнергию у нас имеется задолженность только за 2018 год, что происходит погашение за счет субсидий, льготы субсидий. И по состоянию на 1.04.2019 на 1 2019 года у нас произведена предоплата за электроэнергию в размере 400 тысяч гривен. И останется, останется ориентировочно миллион триста, что к 15 числу мы должны погасить. Вот, заработная плата выплачена, аванс выплачен. В принципе, работаем в штатном режиме. По зарплате выплачен аванс марта, часть зарплаты февраля на арестованных счетах законодательной службы. По электроэнергии, воде, транспортировке газа у нас предоплата. По нафтогазу ситуация известна. Там речь не идет о полной оплате, но, по крайней мере, мы на каком-то уровне. Плата населением за прошлый отопительный сезон 59,8%. Ориентировочная стоимость одного квадратного метра за март месяц 34 гривны. Мень, менее 34 гривны. Посчитается точно через несколько дней. Сейчас будут проводиться у нас гидравлические испытания с тем, чтобы выявить и устранить Слабые места. У нас есть вызовы, с которыми мы сталкиваемся каждый раз, но с новыми. Это э, приехала охрана комиссия по охране труда. И, ну и выписали предписание заменить аккумуляторные батареи, которые служат уже больше 30 лет на предприятии. А срок эксплуатации их э, позволяется 20 лет. Они совершенно правы, но выполнить это. Мероприятие сложно, потому что эта сумма сразу где-то полтора миллиона. Днепропетровский газ у нас затребовал реконструкцию узлов учета -то топочных, которые в совхозе. Там тоже порядка 500-600 тысяч пойдет на эти реконструкцию. Эти суммы нужны наряду с асфальтировкой нами разрушенных покрытий придется изыскивать в течение лета, когда у нас нет платежей. Ну а вообще работаем, вопросов нет. Хорошо. По люкам, понятно, да? Да, по а люкам. Сколько у вас не, у нас небольшое количество. Я сейчас вспомню, позапрошлом году у нас было украдено 4 люка, о которых мы заявили в полицию. Ответа не было. Вернее, ответ был, по-моему, ну, отрицательный, никто да. ничего не нашел. В прошлом году мы ни одного люка не, не заявляли, поскольку разбивали у нас железобетонные. Разбивали быть, арматуру? Да, арматуру доставали. Ну, я же говорю, что у нас уже их железных, то есть чугунных практически не осталось. Ну, я точно цифры проверю на следующей оперативке, скажу. Есть?